Точной информации нет, потому что нет открытого единого публичного списка данных, которые можно было бы проверить. Это как раз одна из проблем обмена, потому что когда у нас даются оценочные данные, это все непроверяемая на самом деле информация. Если бы она была где-то опубликована, тогда можно было бы ее сверить с реальностью. А так это цифры, которые существуют абстрактно, и мы не можем оценить их. По различным оценкам, которые я слышал в украинских спецслужбах, на данный момент незаконно удерживается в заложниках в России, на оккупированных территориях, свыше 400 украинских граждан. Я думаю, что вполне возможно, это даже не окончательная цифра, потому что есть как минимум 5 различных категорий людей, которых удерживают в плену. Провести учет этих категорий, с моей точки зрения, просто невозможно, поскольку на оккупированных территориях и прежде всего на Донбассе отсутствуют ООН, ОБСЕ, они проверки только в наших тюрьмах проводят, туда они боятся ехать, поэтому никаких правозащитников там нет, адвокатов нет, не работают адвокаты, и никакие международные миссии не проверяют состояние мест заключения. Поэтому все это мы знаем только на словах каких-то людей, очень условно, все это не конкретно. Часто бывают случаи, они дают данные, человека у нас нет, потом выясняется, он есть. Поэтому нет объективных данных, но то, что я слышал, оценочные данные, это да, порядка 400 человек, не менее.